Дети в полуразвалившемся клубе поселка Поляна играют в шашки пивными крышками. Hello, darkness, my old friend. И прыгают на кровати пружине. Все под контролем, уверяет местный депутат Артеева. В нашем поселке Поляна нет, в принципе, ничего для молодежи, поэтому годами, мне кажется, она вся отсюда просто А школу у вас когда закрыли? Лет 7 назад школу закрыли. Закрыли, значит, все это. Ну, здесь школа до этого была с 1 по 4 класс. С 5 класса, все так же ездили Начальная? в город. Да, здесь была только начальная школа. В населенном пункте нет ни школы, ни сада, хотя по статистике в поселке 144 ребенка, 40 должны ходить в садик, 82 в школу, 21 малыш, 5 беременных. Школьный автобус отвозит детей в соседнюю школу Пажни 2 рейсами, в планах добавлять и 3. Дошкольникам повезло меньше, у них нет автобуса, вот и добираются малыши с родителями кто как, а кто и вообще перестал ходить, потому что нет транспортной доступности. Над администрацией развивается грязный, рваный флаг, полностью соответствуя гиблому положению дел в поселке. Каков хозяин, такой и двор. Газа нет, обещали провести в 2017 году, но свалки, полюбившиеся свором собак, вывозятся лишь по хорошему настроению администрации. Это одна из частей наших мусорок. Походу мусор вывозили недавно, поэтому все еще в более-менее божеском виде. Мусор вывозится чисто символически, либо по праздникам, по большим датам, или когда деньги на вывоз мусора просто перестают сдаваться. Чтобы после этого приехать и сказать: вам мусор вывезли, давайте заново сдадим деньги. Колодец, который чистили, возможно, еще во времена Ленина, является для местных игрой в русскую рулетку. Основание разрушено, крайне неудобно для забора воды. Оступишься и бульк в колодец. Так и поминай, как звали. Зимой сюда войти очень сложно, крайне сложно. Выйти отсюда с водой тем более, потому что переломать себе шею большая вероятность. Упасть в колодец здесь тоже не так уж и трудно. Все, можно сказать, вот напрямую. Колодец глубокий, чтобы его чистили, я на своем веку не припомню. Здесь зимой вот такая вот глыба льда, то есть ведро можно протиснуть в такой вот промежуточек. В центре поселка возвышается громадное здание, недостроенный клуб, уже аварийное и превращенное в помойку. Это здание должно было стать когда-то нашим клубом. Построили стены, что-то типа крыши, и стройку забросили. Клуб забрали вообще. Теперь люди отдыхают в холле старой школы, выделили небольшой участок. Там же проходят секции, концерты, все что угодно. Сколько детей посещают и какая секция? Да, тут посещает в итоге человек 6 детей, за ними никто не смотрит. Футбольное поле также заслуживает уважения, там целых 3 штуки ворот без сетки. Но ведь 3. Поставленная тросами детская площадка разваливается и даже представляет угрозу травмирования. Машинка на пружинке на неимоверно высоком уровне грозит упасть вместе с чудом вскарабкавшемуся на нее малышу. Отдельная тема турник, почетно именуемый спортивной площадкой. Он тренирует мозг, ведь стоит еще догадаться, как на нем упражняться. Очень интересная спортплощадка, пару палок поставили. Обещали вообще оснащенную тренажерами, вот как у нас стоит в Красногорске химики, такую спортивную площадку. Вот это что, как на ней заниматься? Знаете? Я понятия не имею. В поселках Поляна и Кирки появятся новые спортивные площадки. В поселках Поляна и Кирки Сосногорского района появятся новые спортивные площадки. Благодаря проекту «Народный бюджет» поселок Поляна обзавелся спортивной площадкой. Очень интересная спортплощадка, пару палок поставили. А летом над поселком разносится вонь. Все отходы из загребных ям сливаются сюда. Далее это все уходит по ручью и в реку. По весне у нас запахи в поселке стоят очень интересные. Местный депутат уже 8 лет переживая ждет от местного населения письменных жалоб на существующие проблемы, считая правильным не проявлять собственную инициативу, а предоставить местным жителям проявить в этом свой героизм. Почему вы со мной хотите побеседовать? А вы являетесь депутатом? И что, да. Да? Да. Ну, значит, вы должны представлять интересы. А родители ко мне письменное обращение написали? Да. Где? Сегодня, Покажите. значит, увидите. Вот нет, покажите мне сначала письменное обращение от моих родителей, где бы они обратились. А только после этого вы будете защищать их Я интересы? работаю как депутат только по письменным обращениям. Почему? Потому что это у меня практика очень большая. У меня такая папка, я уже 12 лет Очень депутат. интересно. Вот так и живет Поляна без школы, без сада, без клуба, без достойного депутата и жизни. In restless dreams I walked alone. Narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw